All right, places. Everybody ready? You know what you're doing for the pre-show? I just want you to take your clothes out of the freaking laundry machine, man. Okay, Faker. I found you, Faker. Oh, God, I messed that up. Faker. Guys, I don't. Like, I'm not so sure about this one. What's wrong? We've been over this a million times, dude. Listen. I know we spent a lot of money on this cannon, and it's like you just get in the cannon. You already got the wing cap on, all right, and then you're just gonna do a loop-de-loop and then land at the dial and get the star. Come on. Listen. It's a great looking cannon. I know you want me to get the star and everything, and that'd be a great bit. I get that. But hear me out. Listen. I know it's great that we have all on this team been able to explore our more creative sides of all the skits and everything we've been doing the last couple of years in the lockdown. Yeah, that's great. Love it. But hear me out. What if instead this year we just do it in person, Jeff? Well, I guess we got no choice. Oh, you're real. Oh, my God. You're all here. Oh, you're real. What? I guess it's amazing. Well, you're taller than I remember. Jeez. You're shorter than I remember. Yeah, that's fair. I'm pretty short. Look, we got chairs. Well, your afro is so much bigger. Coronavirus, man. What about your hair? I thought it was blue. Coronavirus, man. Oh, yeah. Get this goose out of here. I'm so excited to see you all. Come on. Oh, yay. Okay. It is Summer Game Sunquick 2021 online. It's going to be fantastic. Oh, we are once again benefiting Medicine Sans Frontières, or Doctors Without Borders, as we've come to know and love them. We've worked with them for many years in the past, and we are doing it once again. They are a fantastic humanitarian aid organization that provides support for countless countries all across the globe. Now, we were lucky enough to all get our vaccines and be here in person, which is really cool, but the event is still online, and that's actually a positive in a lot of ways. We want to talk about some of the runs that you can find this week during the schedule. Let's start with some of the ones that we never would have been able to see in an on-site event. Yeah, actually, so as a fellow rhythm game lover, I'm super excited to see all these rhythm games that have been able to be included. You know, like, it's usually, you can't bring all that equipment with you, things like that. So we get to see AG Kin, and this is coming up on Friday afternoon. He's doing Dance Rush Stardom. Ooh. Yes. Yeah. Awesome. For those who don't know, this is it's like kind of a dance pad style arcade game, but it's, you know, there's like no arrows or anything. It's all about your footwork. So we're going to see AG Kin's top tier footwork happening in the actual arcade. Wait, really? Yes. Like the physical building. Yes, like somebody's playing Galaga right behind him or something. Yes. Maybe. We'll have to see. But it's going to be amazing because it's. I'm just excited to see in the arcade how it all looks. Cool. That's super exciting to hear about. Y'all bring up like in arcades. I mean, anybody who is a regular who has gone to all the live GDQs in the past, obviously, tons of awesome dance and rhythm games there. But I know you're a pinball guy. You're not a dance guy. But one that a lot of us casuals that we love to play, a little game by known as Bishy Boshy. The Bishy Boshy, in fact. The Bish. Yeah, the Bish himself coming in. Tons of just crazy, goofy little mini games and whatnot. And within that, the runner Billy Jr. 82, also on Friday, will be doing kind of a hybrid run. Any levels that he can speedrun, he'll speedrun through. And any levels that are more auto-scroller, he's going to be going for high scores. Oh, so cool. If you're a fan of all sorts of different challenge runs in games, this is a nice mesh of all of them. And again, if y'all have never heard of Bishy Boshy for some reason, check it out. It's going to be wild. Make sure to check it out. Well, we're talking about games that are in the GDQ arcade, and I'd be remiss to not bring up My Finale. I am just absolutely stoked for this. Wait, is that the washing machine game that you were just playing nonstop last time we were in? Multiple hours of my day whenever I wasn't doing any interviews. You would see me in the arcade. Нужно постоянно говорить, чтобы как только все починилось. О, все, теперь меня слышно. Супер. Я рад. Так, снова вас приветствую. Мы, опять же, небольшие технические проблемы испытываем со звуком. Надеюсь, мы их пофиксили и больше их не возникнет. Я очень рад вас всех видеть. Думаю, что раз в этом году у нас пришел не такой насыщенный, пока что мы просто обсуждаем предстоящие игры, пока что я вам расскажу, что мы сегодня будем сегодня делать. Сегодня и следующие 7 дней мы будем смотреть Summer Games Dunkwick 2021. Вы на канале официальном русском рестриме. Мы будем всю неделю для вас комментировать и переводить игры. И сейчас как раз самое начало. Те, кто подходит и не понимает, что происходит, сейчас самое время вникнуться во все это. Уважаемые модераторы, я супер рад вас видеть, супер рад вас приветствовать, чтобы вы модерировали в этом году все круто. Все команды, которые были раньше, такие же, и добавилась еще команда комментаторы.
Да, вот, которая позволяет посмотреть именно расписание комментаторов. Пока что в тестовом режиме посмотрим, как пройдет на этом ГДК. Именно эта функция. Все остальные команды точно такие же. Зрителям большое-большое привет. Вы находитесь на ГДК. Сейчас нам будут рассказывать про то, в какой фонд собирают средства. Если вы не знаете, что такое ГДК, я с радостью вам расскажу. ГДК — это онлайн, в данном случае онлайн-марафон-ивент по спидранам. Онлайн он проводится из-за короны, обычно он проходит в офлайн-режиме, и также, помимо того, что на ГДК просто проходят игры и спидраны, также, как вы можете видеть в правом нижнем углу, увеличиваются циферки. Эти циферки — это реальные доллары, которые люди донатят на этот ивент. В чем суть? Все деньги с этого ивента, которые соберутся за 7 дней, пойдут в благотворительный фонд «Врачи без границ». И также вот по ссылке Donate вы можете сами пожертвовать, передать привет рестриму нашему или какому-либо другому, и также поддержать, собственно, благотворительность и сам ГДК. Поэтому тут во всех... всех смыслах все хорошо. Так. Далее, что вам стоит рассказать. У нас собралось очень много русских комментаторов. Очень много русских комментаторов, которые будут для вас кастить всю неделю. И на самом деле большинство из этих раннеров сами являются спидранерами. И большинство из них имеют свои Twitch-каналы, поэтому пока что вам могу рассказать об этом. Я лучше сейчас расскажу, потому что другие могут стесняться. В общем, под конец ранов чаще всего модераторы вам скинут ссылку на Twitch комментатора, который только что кастил, и, скорее всего, окажется так, что он тоже что-то делает, поэтому... Поэтому обязательно зацените человека, который вам пояснял за игру, рассказывал все и так далее. Так, сейчас происходит пришел, на котором разбирают игры, обсуждают, какие они будут. Вы же можете посмотреть, какие будут игры, если вас вдруг интересует расписание, по команде восклицательный знак расписания, если я не ошибаюсь. И да, вот именно так вы пишете, и вам бот выдает автоматическое расписание, в чем очень много полезного, и вы можете сами посмотреть за тем, какие будут игры и когда. Заранее предупрежу, что расписание автоматически подстраивается под ваше время, и вам не нужно думать про часовые пояса. Время, которое там написано, это ваше локальное время. Вот. Также очень важно, особенно для нашего сообщества, это то, что в этом году в SGDK 2021... Ой, так, вот это небольшая проблема. Я это обязательно починю, как только смогу. В общем, в этот... В ГДК участие принимает наш русский раннер Диагон с Ксалванией. И если я сейчас попробую починить команду, и она восстановится, я вам смогу... А, серьезно, она просто с большой буквы пишется. Я, видимо, промазал. Вот, да. И эта команда покажет вам... А, все. Так, вот она работает. Да, в общем, она будет 6 июля, приблизительно в 4 часа по МСК, поэтому ждем наших русских раннеров. Наш русский раннер Диагон. Возможно, еще кто-то, если вдруг что-то изменится, и наших парней из бэкапа возьмут. Но, по крайней мере, один русский на ГДК уже круто. Уже стоит его поддержать, прийти и посмотреть, как что будет. Так. Давайте пока обсудим что-нибудь, что пока у нас есть время. Очень-очень много игр, очень разнообразные расписания, максимально подходящее под любого зрителя, поэтому вот прямо сейчас, пока у нас есть с вами вот эта интимная минутка и возможность поговорить, какой ран вы больше всего ждете? Что вам интересно? Вот я, например, очень жду Half-Life Opposing Force. Вот лично мой криптонит, меня можно заманить хоть в 5 часов утра, это комментить, обожаю этот ран, буду обязательно на нем.
Поэтому ждите. И также, было бы интересно посмотреть, что вы ждете. The only moons you can get are the story moons and those bird moons. So Danger is gonna have to go talk to a bird, get three assignments. Так, люди ждут нас блоки, Спайра. Здравствуйте, господин Микаразим, вы что-то хотели добавить? Как все остальные, я могу сказать, что я жду великолепный ран Диагона. Диагона, если ты меня слышишь, я желаю тебе большой удачи. Ведь без удачи мы не спасем балдеж на этом великолепном рестриме. Привет, чат. Всем хорошей недели. Неделя обещает быть длинной. К нам в студию присоединился же один из организаторов русского рестрима, это Микаразиум. И на самом деле, если вы сейчас находитесь на этом канале и не знаете, что мы делаем, то можно ввести команду восклицательный знак «Русск», и там, по идее, будет описано все-все-все, что мы делаем, и вы можете обо всем узнать. И, конечно же, мое личное, что я должен вам обязательно сказать, это спасибо всем, кто пришел с группы ВК, кто тыкнул на ту ссылку, и также я стараюсь поддерживать там все новости, поэтому если вы не подписаны на группу ВК, там выходит все-все-все-все, что связано с русским, все ивенты, все стримы, поэтому обязательно подпишитесь, если вам это интересно. Вот. Вот, возвращаясь к теме хороших и великолепных ранов. Я, возможно, человек, который не самый этот прошаренный в области спидранов, наверное. Но я бы порекомендовал несколько ранов, которых я бы порекомендовал дождаться. Начнем, наверное, с рана МГС, Portable Ops, который будет завтра в 6 утра. Я, конечно, понимаю, что американское время — это не СНГшное время, вы, возможно, любите спать, я рекомендую вам не спать всю эту неделю, бывает, что у вас там потом проблемы, неважно, посмотрим, где эти раны. МГС — хороший ран, Зельда — великолепный ран, Нинтендогс. Вот вы когда-нибудь думали, что такое спидран Нинтендогса? Вот там есть собаки, их, короче, нужно тыкать стилусом, а кроме стилуса еще там много интересных вещей есть. Каких, узнаете, когда получите великолепный ран. От раннера Зулкетра, который будет бегать в категории All Beginners Contest Golds. Кроме этого, завтра вас ждут еще великолепные раны LEGO Star Wars и Cave Story 3D, которые тоже являются хорошими ранами. Сам я их не ранил, вы, возможно, их тоже не будете, но на ГДК вы их увидите. Из того, что, предположим, я буду точно смотреть, я буду смотреть спидраны, которые будут во вторник 6 числа, а именно 5-й Devil May Cry от Скрафингтона в категории New Game Virgil Human. Байонетта, несомненная байонетта. На PS5, потому что разница между обычной Devil May Cry 5 и Devil May Cry 5 Special Edition, наличие Вергилия, ну еще не важно, что там. А то сейчас спойлер вам половину рана, вы потом смотреть не будете. Так, я хочу от себя еще посоветовать, пока мы идем по списку. К основанию блок, который будет начинаться как раз таки с рана Диагона, а если быть точнее, не только с рана Диагона, но и с рана Bloodstained Ritual of the Night, великого Metroidvania гейма, что вот... Мека, мне интересно, ты меня слышишь? Ну и закрывает этот блок ТМР. Я почему-то так и думал. Точнее, блок очень хороших игр. Под названием Бла-Блана, Dishonored и Horizon Zero Dawn. Который, возможно, не будет таким интересным спидраном с точки зрения того, что там будет происходить, но будет весьма хорошим раном для тех, кто просто хочет покайфовать, возможно, с одной из хороших игр, которые вышли относительно недавно, ну и просто узнать какие-то очень интересные вещи. Для любителей побалдеть, для любителей посмотреть на более такие... уникальные, что ли, игры? У вас, наверное, самые уникальные дни будут среда и четверг, потому что именно в среду и четверг вы видите такие раны, как Коронинпа Marble Mania. Что это такое, я не знаю, потому что у меня нету Nintendo Wii, но я думаю, мы с вами вместе узнаем, что это такое. Вот, особое внимание рекомендую вам посмотреть на ран Геодессера в 21 час 30 минут по МСК в среду. Будет ранить его раннер Хавард, и Хавард, скажем так, это спидранерский псих, который ранит очень интересные игры, и я вам гарантирую, что если вы возражаете на Aspirant.com, видите Хаварда и просто посмотрите на список того, что он ранит, вы будете приятно удивлены, потому что этот чувак ранит очень-очень-очень приятные игры, очень хороший спидран. И поскольку он будет ранить Геодессер, который, возможно, с первой стороны покажется вам, ну боже мой, Мека, как кто-то может ранить Геодессер? Поверьте,
Я спидранер Доты. Я знаю, о чем я говорю. Геогиссер будет хорошим спидраном, поверьте. Остаток дней я на самом деле не знаю, что там будет. Поэтому, в общем, вот с четверга по пятницу там будет очень много, наверное, тоже интересных игр. Самое главное не пропустить 11 числа ран 3-го Dark Souls от Meta Apocalypsis, который будет ранить очень интересную категорию Any Person Glitchless, ведь нам не нравятся гличи. Когда я вышел на улицу и увидел глич, я решил пнуть его с вертушки с криком «Я не люблю гличи». И именно поэтому на ГДК будет именно Glitchless ран. Комментировать его будет один из спидранеров. Не буду спойлерить какой, если вам интересует какой, есть команда. Команда «Закрытый знак РУ», там узнаете, какой русский спидранер будет комментировать вам третий Dark Souls. Ну и финал этого ГДК будет спидран Kingdom Hearts, очень интересные же RPG-шки с кроссоверами многих персонажей из Диснея. Вот, поэтому для каждого типа людей, которые есть на ГДК, вы сможете узнать и увидеть, вот, что вам надо. Потому что в этом году ГДК имеет очень такую интересную структуру ранов, в том числе из того, что они взяли. Отчасти это заслуга одного из членов команды ГДК, который подбирал хорошие игры, потому что именно качество самих саммитов в этом году было очень высоким, намного выше, чем положено было в прошлые года. Поэтому я, конечно, но все-таки. Вот. Поэтому Гэл ХП, парни, Все, окей. Видимо, теперь у меня все-таки есть минутка, да. Абсолютно соглашаюсь со всем, что сказал Микарозиум. Пускай это будет выглядеть немножко комично, что он не слышит меня, но пока что у меня есть свободная минутка, и я вам скажу про игру, которую я жду, которую мне не совсем дали сказать из-за того, что Микарозиума немножко слетели настройки звука. В общем, я вам хотел сказать про Пенумбру, которая также будет во вторник. И в чем суть этого спидрана? Во вторник в 9 часов по МСК начнется Пенумбра Трилоджи, и за 1:05 попробует пройти все три игры подряд. Поэтому, если вы хотя бы знаете, что такое Пенумбра, вам будет интересно посмотреть, как проходит в спидране эта игра, а тем более три части за час. Поэтому, я бы вам посоветовал посмотреть. Look at this coach. I know it's fine. It's fine. It's a true story. But no, accidents all over the schedule. Также для тех, кто только подключается, возможно, в этом году мы пока что не знаем, но ожидаются рейды от наших коллег с других рестримов. Если вы не знали, ГДК также рестримится на другие языки. На испанский, японский, французский и немецкий и другие. И, в общем, никто не отрицает, что может начаться неожиданный рейд в наш чат. Поэтому не удивляйтесь, если вдруг произойдет спам. В 50 случаях из 100 это будет рейд, в остальных боты, поэтому мы будем сами думать, как с этим справляться, но это уже наши проблемы. Поэтому добро пожаловать. Будем надеяться, что вам понравится. И будем наблюдать за ситуацией. Так, всем скоро уже подойдет время к первому рану. Следующий ран после начала будет Dragon Age Inquisition, который будет проходить за 50 минут. Насколько мне известно, это очень-очень сломанный ран. Особенно в категории Any, где можно практически все. Поэтому всем советую оставаться, потому что сейчас начнется самое интересное. Как только мы перестанем с вами болтать, начнется нескончаемая неделя, где просто вот так поболтать с зрителем времени особо и не останется. Так, что-то очень важное, по-моему, я пропустил. Да. Также в расписании, насколько мне известно, в расписании, которое кидает вам бот, которое отсылает на официальное, не указаны бонус-геймы, но у вас есть очень крутая привилегия через команду комментаторы, которая уже до этого была скинута, смотреть, что за секретные бонусные игры. И также есть...
очень важная команда. Обязательно знак K, в котором вы можете посмотреть комментаторов за все время. За все время, что проводился GDK. И ЕСА. Указано в расписании. Ну, значит, я ошибся. Прошу прощения. I didn't really know which ones to get at first, so I decided to look for inspiration where any rational person would. The games in this marathon. Well, when I heard Zookestra was running Nintendogs, I knew a dog had to be first on the list. So I want you guys to meet little Pixel. Aww. She's just like the dogs in the game. I mean, she loves being scratched behind the ears. И тут нам решили показать собаку после анонса рана Nintendogs. She doesn't listen, just like in the game. Oh, it's so и как видите, мы, как и говорил мой коллега Микоразиум про стилус, мы тыкаем собаку стилусом без какой-либо жестокости, аккуратненько по голове и будем ранить. Well, we'll have to figure out where he went later, but maybe when I watch Biglaw's run, I'll be able to figure it out. Также напомню для для тех, кто давно не был на ГДК, либо для тех, кто раз, этот ивент рассчитан на 6 плюс аудиторию. То бишь, и рестримы тоже должны быть направлены на такой тип поведения, поэтому постарайтесь как можно меньше ругаться в чате. Как минимум, маты точно запрещены, и если хотя бы один модер будет не спать, вы, скорее всего, получите по голове за свое плохое поведение, поэтому старайтесь, наверное, этого избегать. Ну и просто давайте вот уже поговорим вне правил. Давайте просто по-человечески хорошо себя вести, все будут счастливы. При этом мы, конечно же, не запрещаем вам болтать и даже спорить. Поэтому у вас всегда есть такая возможность. Но не перебарщивайте. Модеры тоже люди. Поэтому некоторые вещи можно... можно объяснить и показать, что вы не это имели в виду. Но к чему я говорю про модеров? Потому что если вы вдруг начнете пытаться скрывать и вуалировать свои высказывания, которые могут быть неприемлемыми, модеры, конечно же, это увидят. И, опять же, возвращаясь к изначальному сообщению, которое я вам пытаюсь донести, вам могут дать по голове. Поэтому давайте все-таки вести себя хорошо. До начала ГДК осталось 8 минут, и совсем скоро будет первый спидран. Так, сейчас у нас рассказывает Фу про то, что она была впечатлена Геогессером, потому что она очень ждет этого рана, потому что это очень интересно. На самом деле, Кунг-Фу очень приятный человек. Могу... окей, они решили поиграть в Геогессер из игр. Можете присоединяться, я ни в коем случае не скажу, что это ботва, поэтому можете попробовать поугадывать со мной. Вообще, в принципе, хорошая идея. Если нам дадут чего-нибудь посложнее, то будет интересно. Вообще, кстати, классно. Так, ну это МГС. Окей, хорошо, если бы не было видно Снейка, я, может быть, и не угадал бы, но... Посмотрим. Я хочу, чтобы... чтобы было что-нибудь очень обскурное, чтобы непонятно было. Так, ребят, у вас тут хорошая картинка. Ну-ка, попробуйте угадать. Похоже на тень Колоссуса, да-да-да-да-да. Да, окей, да, да. Это был тень Колосса, Shadow of the Colossus. Интересная часть пришел. Мне, кстати, нравится. Вполне классно. Так. Так, это уже сложнее. Это уже сложнее. Need for Speed Porsche Unleashed.
Окей, это был Need for Speed Force Unleashed. Окей, окей, хорошо, интересно. Я не знаю, как я бы догадался до этого. О, нет. Это похоже на... DS3? Ирithil of the Boreal Valley from Dark Souls 3. That is correct. Are you okay? I'm no. sorry, I showed you that one. I'm sorry. Так, Bloodborne, да, Bloodborne. Видим Bloodborne. Хорошо. Okay. Немножко переборщили с запикиваниями и цензурой на самом ГДК. Окей, запланированная шутка. On to Spike. Let's end this strong. Okay, I'm giving you an easy one. Okay, thank you. Here we go. Is there a problem in the back? I just need to see it. It's right there. Так, it's right there. Хорошо. Yeah, we all see it. It's a black screen. Это Blind Race. Okay, what, let's just do... Blind Race чего? Sonic 2006. What? It, Metroid Prime 2. This is when you're out of bounds. Like half the game. Yeah. This is when you're out of bounds. А, окей, это был Metroid 2, пока вы находитесь в Out of Bounds. Хорошо, это смешная шутка, неплохая. Так, и судя по тому, что говорят организаторы, мы переходим к плану А. Видимо, GeoGuessr не очень удался. Hey, и сейчас мы будем наблюдать за тем, что же такое план А. Девушка интересуется, находятся ли люди все еще в комнате. Welcome to Summer Games Done Quick 2021. It's 10 years of Summer Games this year, and we've got a lot of great content for you. As always, let's kick it over to Layla and Greta with Doctors Without Borders for their introductions. Thanks, Matt, and thank you all for welcoming us. И переходим к вступительным речам. We're so excited to be with you all again. Doctors Without Borders, also known by our French name, Médecins Sans Frontières. Да, сейчас переходим к словам от организаторов фонда «Врачи без границ». Это независимый фонд гуманитарной поддержки, помощи, который помогает при природных катастрофах, который поддерживает докторов, медсестер, координаторов, а также других людей, вовлеченных в спасение людей. Neutrality and impartiality, bearing witness and accountability. We're over a year into this pandemic. Да, главное направление фонда — это нейтралитет. And to the many other severe disruptions to essential health services worldwide. И врачи без границ уже внесли большой вклад при распространении ковида. И в более чем 70 странах уже есть открытые проекты, которые проводятся фондом «Врачей без границ», которые помогают людям в этих странах. Да, уже распространяют вакцины и тесты. Да, как вы знаете, COVID сильно подкосил общее здоровье и поднял большую проблему. Как видите, превентивные меры, которые выполняются при обследованиях каждый год, были полезны и помогли. MSF has provided mental health support for patients and health professionals to help manage anxiety and loneliness while in isolation. To continue our work around the world. Да, также еще, судя по всему, этот фонд сделал проект по поддержке ментального во время локдауна, где люди могли позвонить и с ним провели беседу. First virtual event, you all helped to raise more than $2.3 million. Which is enough to fund the equivalent of all of our operations. В прошлом году мы смогли собрать более $2 миллионов на благотворительность. Это был прошлый СГДК.
$9 million for MSF, which is enough to fund all of our work in Greece. И за 9 лет ГДК смог собрать более $20 миллионов, что помогло сильно разрастить фонду. Games Done Quick community is a vital part of our movement, as your support helps fund our work, which allows us to stay independent and quickly access populations in distress. When there's an emergency, we don't have to wait for official funds to be released or for the media to generate interest. We can act fast. Да, основной плюс «Врачи без границ» в том, что им не обязательно ждать команды официальных фондов, то есть разрешения на действия, и так как они независимый фонд, они могут сами начать помощь, и поэтому они оказываются самыми первыми в помощи. And thank you for providing life-saving medical care to people in need. We're so grateful and moved by the support and generosity of this incredible community. We also want to share. Да, мы очень благодарны тем, что вы помогаете и жертвуете деньги в этот фонд. И также большое спасибо ГДК за организацию такого классного мероприятия и раннерам, которые участвуют в этом и ранят игры. И возвращает слово Мэтту. Сейчас мы, видимо, перейдем уже к Dragon Age Inquisitions.